Полувековой юбилей встретили ледовым побоищем. Хоккейная дружина команды «Строитель» отметила свой юбилей в товарищеском матче против «Беломорца». Будучи уже не молодыми, оба соперника показали высокий класс игры и ожесточенную борьбу за шайбу. На торжественном поднятии флага словно два товарища. Они работают слаженно и дружно. А вот на льду соперники. Причем с полувековым стажем. В товарищеском матче по хоккею с шайбой встретились команды Беломорис и Строитель. Последний на льду отмечают свой 50-летний юбилей. Тогда, в далеком 1963 году, играющим тренером команды Строитель стал Виктор Николаевич Печкин. До 63-го не было. Был только один север, одна команда была в городе. А потом Появился строитель, потом Беломорец. Ну, строитель Пениса не выиграл, но в теории он был в призерах. Выиграл Кубок области. Беломорские игры выиграл. И Кубок э, профсоюзов. Будучи ветеранами хоккея, игроки-строителя показали своему давнему сопернику Есть еще порох в пороховницах. Правда, первый период встречи сложился не в пользу юбиляра. 1-0 ведет Беломорец. Однако уже во втором Евгений Черноглазов и строителя сравнивает счет. После команды несколько раз обмениваются забитыми шайбами. Счет встречи 4-4. Игра складывается, я хочу сказать, что в обоюдных так сказать, атаках, и по большому счету, игра действительно равная. И было уже так сказать, видно по игре, что ребята настроены активно отыграть именно товарищеский матч. Тут не важно, кто победит, важно, чтобы сама встреча состоялась. Судьбу матча решила серия булитов. Здесь лучшими оказались игроки юбиляры. 4-3. Победа строителя. Однако, как говорят сами игроки, это не главное. Важно показать такими встречами положительный пример молодежи, а впоследствии вырастить достойно поколение хоккеистов. Дмитрий Фимов, Денис Богданов, Вестник Северодвинска.